зима. Прощай. Первые мартовские выходные в Волжском будут пасмурными и дождливыми. Ну а какой будет погода на этой неделе, расскажу вам я, Катя Каминская, прямо сейчас. Суббота в Волжском будет облачной, днем +5, ну а ночью всего +3. В воскресенье, если решите прогуляться, то смело доставайте резиновые ботинки из своих шкафов, ведь день будет мокрым. Днем +7, ну а ночью также +3. Но если вы не можете отдыхать в настоящую весеннюю погоду, то заходите на сайт Блокнот Волжский в рубрику «Работа». Вакансии здесь пополняются. Хороших вам весенних выходных. Увидимся!